сестры. На угол боль женщины при такой оккупации, как есть у нас, и ведь тяжко передать словами. Зараз я дам слово мате, якое забирали с еще неполногодовой дочкой, якая удельничала в случайной уличной акции в Менску. Слово мае сябра руха солидарности разом Галина Сорочек. Галина день, уважаемые сябры, граждане, украинцы. Сегодня на этих преступках выражается лес Украины. Тут творится история. Вы смагаетесь за Украину. Вы смагаетесь за свою мову, за свою нацию. Это вельми годно. Слава героям, слава голодовникам, которые охлярывают своим жизнью, своим здоровьем, за свою историю, за свою мову, за свою родную Украину. сегодня на, на, этом митингу, как поддержать героев, как поддержать вас. Потому что мы, белорусы, уже пережили этот страшный час, и до чего мы дошли после этого, всем дома. Мы профукали свою мову, когда так можно выразиться. Наш незаконный президент продал нас затанный газ и нафту. Продал России. И сегодня у нас ни одной, ни одной мовной школы, как уже указал Вячеслав Сивших, дети, которые учатся по белоруску, учатся в подполье. Это верь, мне тяжко. Это верь, мне тяжко людям, которые это все разумеют и все понимают, вельми тяжко это пережить. Я думаю, что хватит мужности, хватит силы украинцам отстоять свою мову, отстоять свою культуру. И я хочу закончить свой короткий выступ словами нашего белорусского поэта и белорусского девича громадского Франтишка Бухушевича, который написал в этой версии у конце 19-го столетия. Шануйте свою мову, как не умерли. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Слава Украине!